Тигран, Тиграша, привет тебе от Даниэлы, красавец. Тиграша. У тигра же тоже такая прическа. После дождя, как тиграшек. Тиграшек красотулик. Тигран. Тигранчик. Ты мой хороший. Жарко. Жарко, да. Лю, жарко очень. Жарко, скажи. Тиграш, прошелся бы встал, показал свою удаль молодецкую. А, Тигран. Тиграша. У нас почти неделю лили дожди. И дожди, очевидно, и сделали прическу такую Тиграну. Дождь был стилистом. Тигран. Тигран. Тигранчик. Тигранчик, мальчик. Ах ты мой красавец. Тиграша. Тиграша. Красотуля мой. Тиграша, привет. Привет, тигруля. Тигранчик. Ну и куда он пошел? Тиграша. Тиграша, привет, мой хороший. Привет, мой мальчик. Как у тебя дела? Как у дела у мальчика? Так вчера было плохо на душе и захотелось так тебя увидеть. Посмотреть, все ли у тебя в порядке? Все ли у тигрули хорошо? Сейчас я сбегаю, посмотрю твой домик. А ты выходи, пройдись, ладно? Все, сейчас. Танечка, будет. Произошли кое-какие изменения. Симбу с Налой перевели в тот вольер, где мы думали, будут для Тиграна. А вот вольер Симбы и Налы достраивают. Вот посмотри, какую выложили кладку кирпичную из блоков. Вот. Значит, тут техника работает. Поэтому Симба с Налой переведены. Все их игрушки остались на месте. Сейчас дойдем, я покажу, где Симба тусуется в новом вольерчики. Вот. Вот, это очень интересно. Мы считали, что там, а здесь решили руководство, что лучше тигранчику будет здесь. Сейчас пройдем, я сниму Симбочку. А вот готовый вольер, который мы думали для Тиграна. Но здесь уже вон в кустах. Если вы видите рыжую макушку. Это Симба. Так что их перевели сюда. Вот решили, что Тиграну площадь нужна больше, чем Симбе с Налой. А дом готовый. Там положили стволы деревьев старых, чтобы они и когти точили, и лазили. И он ябко-журу точили лапки. Симба вот лежит. Рыжая макушка. Сейчас пойду снова к Тиграну. Вдруг Тигранчик походил немножко, попозировал людей, поразвлекал. И жарко лег спать. Отдых.